Меня зовут Настя, я из города Киева. И мне почему-то кажется, что меня вообще общество не понимает. Заброшенные всеми человек. Я перестала находить общий язык даже с друзьями. Потом у меня начались проблемы с родителями. Я занялась тяжелой атлетикой. я себя в более уверенно, что я одинока в этом мире. Мне просто хочется человека, с которым мне будет очень приятно, с которым я почувствую эту любовь, чтобы он был мне и другом, и парнем. Всегда приятно, там, когда маленькие то сюрпризы делают, подарки девочке. Царапали меня. Квартира вверх дном. Такой ужас был плохая дочь без рука зачем она меня вообще родила? да, она меня даже иногда выгоняла из дома. открывала мне дверь и все. иди отсюда, я не хочу тебя никогда видеть. все. ты мне не дочь. я нигде не желаю. он был на своей волне, я на своей волне. мы зачастую не общались. А ты здесь не прошенный просто. это я не знаю. это насколько ну, можно не любить себя, не любить своего ребенка, которого ты выносила, родила. где справедливость в этом мире? Пусть льет, хоть, хоть пусть это насквозь, там уже не говорю о дизельном билете, которое тоже было могло. Ну, в смысле? Я человека еще и толком не знаю, а он уже мою держит жизнь. Та Серьезно, там такая высота. Четыре-поверховая будильница торгово-развлекательного комплекса, 20 метров за вышки и лишь тонкая мотузка. При доверии к эмоциональной маске своей життя... Я вниз, голова кружиться від цієї висоти, Я розумію, що мне туда ще спускатися. Очень було страшно. Я уже не чувствую землю под ногами. Давай! Дівчина довірила і своє життя. И уже за каких-то пять минут была на земле, сила и неушкодженная. Скажи первое впечатление. Жесть. У меня истерика, паника, и при этом я еще и смеюсь. Очень, конечно, с какой нежностью он меня опускал. Но, правда, от эмоций у меня уже голова болит. Вот у него было четкий мужской голос. Атмосфера классная, везде так свечи, все это было на полу, так все ну, очень романтично. Сегодня день, когда Вова и Настя мають сказати, залишились ліч прийняти остаточні рішення.